Помни. Давай. Не понимаю команду. Вам Давай нужно начнем. ответить. Да. Давай начнем. Не понимаю команду. Вам Дура. Нет. Ваш персонаж существовал в реальности? Нет. У вашего персонажа человеческие уши? Не знаю. Нет. Нет. У вашего персонажа 2 глаза? Да. Да. Логично. Ваш персонаж похож на животное? Нет. Нет. Ваш персонаж связан с цирком? Да. Да. Сейчас. Ваш персонаж всегда в шапке? Да. Да. Грусть, сейчас угадаю. Ой, что-то я призадумалась. Да. Пожалуйста, повторите. Ваш Да. персонаж всегда в шапке? Да. Дура. Ваш персонаж похож на клоуна? Да. Да. Это и есть клоун. Это помни, верно? Это помни, Да. помни. Да. Ура! Сколько, Я молодец, а вы блин. хороший игрок. Алиса угадывает кошку Лану. Готово. Ой, Алиса готова. Алиса готова. Ваш персонаж женщина? Да. Да. Ваш персонаж знает вас? Нет. Нет. Хотя может быть. Нет. Ваш персонаж существует на самом деле? Да. Да. Вашему персонажу больше 18 лет? Да. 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 Ваш персонаж певец? Нет. У нее есть песня. Возможно. Возможно. Ой, блин. Да. У вашего персонажа белоснежные волосы? Нет. Нет, у нее коричневая. Ваш персонаж пьет пиво? Нет. Не знаю. Я не знаю. Я тоже не знаю. Ваш персонаж связан с напитком Mountain Dew? Нет. Не знаю. Нет, у нее нет такого видео даже. Ваш персонаж русский? Да. 50 на 50. Ваш персонаж связан с графической новеллой «Бесконечное лето»? Нет. Ваш персонаж кучерявый? Нет. Ваш персонаж директор банка? Нет. У вашего персонажа фиолетово-розовые волосы? У вашего персонажа голос с хрипотцой? Нет. Ваш персонаж пахнет рыбой? Нет. Ваш персонаж называет себя лисой? Нет. Кошкой. Вашего персонажа укусил мутант? Возможно. Нет. Нет. Ваш персонаж Зауштый? Нет. Нет. Какой фильм? Нет. Ваш персонаж из Богуслава? Нет. Нет. Ваш персонаж мурчит? Да. 50 на 50. У вашего персонажа необычный голос? Ну, Возможно. 50 на 50. Возможно. Ваш персонаж сектант? Нет. У вашего персонажа розовые волосы? Да. Да. Ваш персонаж правша? Не знаю. Не знаю. У вашего персонажа погибла сестра? Не Не знаю. знаю. Я, по-моему, нет сестры. Не знаю. Не понимаю команду. Вам нужно ответить. Да? Не знаю. Говори же. Ой, что-то я Сидел призываю. в тюрьме? Нет. Ну, в Роблоксе, да.
Терял ли ваш персонаж любимого человека? Не знаю. Ваш персонаж Ёша плохо же не рисует? сдох. Не знаю. Не видели? Я думаю, это Purple Beach. Угадала? Нет. Нет. Это была... Не понимаю команду. Вам нужно ответить. Да, но помощи. Это кошка. Это была кошка Лана. Ты не угадала. Не понимаю команду. Да, дура. Это была кошка Лана. Ты не угадала.